Привет, друзья! С вами я, Макс. Сегодня у нас клавиатура от компании Sharkon. Это механическая клавиатура Skiller Match SGK3. Базируется она на переключателях линейного типа Kailh Red, Kailh Blue и Kailh Brown. Данный вариант это Kailh Red. Это аналог Cherry MX. И сегодня давайте посмотрим хотя бы, как приблизительно они звучат. Вот на этой клавиатуре у меня на старой аналог Cherry Blue. То есть они такие прям совсем очень шумные. Если сравнивать их с Kailh Red, то Kailh Red практически вообще бесшумная, ну, по крайней мере, для меня после этой клавиатуры. По заявлению Sharkon, жизненный цикл нажатия этих клавиш 50 миллионов. Некоторые говорят 70-80 миллионов, но именно в технических характеристиках написано 50 миллионов. Я думаю, это вполне достаточно даже для самого заядлого геймера. Давайте послушаем, как она звучит. Порог активации клавиш Kailh Red это 2 мм, сила нажатия 50 грамм. Kailh Brown это 55 грамм, Kailh Blue это 50 грамм. Что касается кабеля данной клавиатуры, это 1,80 м, он сделан такого из шнура, можно сказать, достаточно жесткого, но я бы не сказал, что прям жесткого, но достаточно жесткого. На столе лично мне он не мешает, так как клавиатура это почти 1,5 килограмма, она достаточно тяжелая, а сверху она полностью металлическая, снизу пластик, клавиши все пластиковые. Тут у нас идет резинка, тут у нас идет прорезиненная поверхность, когда ножку закрываешь, здесь идет пластик. Это все пластиковое. Что касается скольжения, ну, в принципе, оно есть, но мельчайшее. Если поставить ножки, то скольжения нет вообще никакого, даже намека. В этом плане прям вообще огромный плюс. Что касается эргономики клавиш, они стандартные, ничего не изменилось, очень удобные. Еще хотел вам показать инструкцию, руководство пользователя. Здесь все элементарно, это меня не интересует. Самое классное это вот здесь вот. Полностью раскладка всей клавиатуры, какая клавиша за что отвечает, ну, в смысле комбинации, которые установлены по умолчанию. То есть тут вы абсолютно спокойно разберетесь, какой цвет, как переключать, как все это дело работает. Прям, ну, простейшим прям образом, просто супер. Также могу сказать, идет классный колпачок, у меня сейчас идет ремонт, одеваешь его, никакой пыли на клавиатуре нет, это огромный плюс. По софту. Запускаем софт Sharkon Skiller Mesh. Выглядит он вот таким вот образом. У вас есть 3 профиля, которые вы можете настроить каждый под себя. Есть частота опроса, то есть на каждый профиль вы можете поставить, допустим, на первый 500, на второй мы ставим 125 и на третий там 1000. И вот у вас получается все это дело переключается. Итак, на каждый профиль мы можем макроменеджер открыть. Вот таким вот образом он выглядит. Можно сделать вот таким вот образом. Например, нажимаем на любую клавишу, выставляем там клавишу B, макросы, мультимедиа команды, допустим, на B у нас будет email. Пожалуйста, сохраняем, у нас все это дело получается. На каждую клавишу, соответственно, можно все это дело добавить. Дальше у нас идет свет. То есть сейчас это выглядит вот таким вот образом. Это волна. Здесь идет яркость волны, скорость волны, цвет волны, там красный, я не знаю, еще какой-нибудь RGB. И направление, что мне очень нравится. Можно в одну сторону сделать, чтобы оно двигалось. Можно сделать, чтобы оно двигалось в другую сторону. Причем это практически ко всем
Можно сделать кастом, то есть, допустим, вам нужно вот это вот, чтобы горело, там, я не знаю, серенькое, там это горело, чтобы, я не знаю, там зелененькое, еще что-то, вот зелененькие себе настраиваете, и у вас получается вот такая штука, то есть, чтобы вы не забыли, какие клавиши, здесь есть ластик, управление прям элементарное, неважно, какой вам нужен язык, тут можно разобраться, мне кажется, по-любому, то есть, она только на английском. Можно поставить уже 6 запрограммировать, можно поставить на RTS, там ММО или еще что-то. В общем, уже заготовки есть. То же самое можно еще настроить яркость. Дальше у нас идет вот такой эффект. Изнутри наружу, снаружи внутрь. Дальше идет такой эффект. Ну, слушайте, на самом деле эффектов здесь огромное количество, все настраивается очень здорово и очень, главное, просто. Хаос, волна, дрифт, матрица, вот наша любимая матрица. Скоро будет актуально при выходе фильма. Можно сделать вот так вот ее помедленней, и вот так вот будет прям как в кино. Можно сделать RGB-матрицу, но RGB смотрится как-то не так, если честно. Дальше Explosion. Взрывы. Дальше у нас еще идет триггер. Пау, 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 пау. И медленно они затухают. Гамма, то есть по линиям у вас расходится. Можно, чтобы она расходилась RGB линиями. Вы все это дело сохраняете. Софт офигительно удобный. Мне очень понравился. То есть, ну, все, что нужно, и вроде все просто. Так что, друзья, вот смотрите сами и поехали дальше. Мне нравится то, что нет никаких аляпистых клавиш, то есть ты можешь настроить каждый свет для себя, да, как вы уже видели, и на самом деле это очень удобно. Что можно еще сказать по клавиатуру? Главное, что она удобная. У нее нет софт-тач пластика. Лично мне это нравится, потому что софт-тач пластик, он вечно заляпывается, постоянно отпечатки пальцев, особенно если софт-тач пластик идет вот здесь, вот по этой грани, то есть когда ты постоянно им пользуешься, получается такой вариант, что он протирается. Даже на хороших клавиатурах, даже на очень дорогих клавиатурах все равно бывает такой косяк. То же самое я могу сказать про клавиши. Иногда бывают клавиши, кейкапы именно из тач-пластика. Тоже, честно говоря, мне не нравится. Пластик, по-моему, самый идеальный вариант. Металлический верх тоже самый идеальный. Даже вот моя доисторическая клавиатура, которая, кстати, да, тоже была на обзоре, она еще живет. Она очень шумная, мне вот это не очень уже нравится, потому что раньше я как бы тащился, думал, как прикольно, как здорово, но потом жена мне высказала все, что она обо мне думает. Поэтому хочу сказать, что железка это никогда не протрется у вас. В этом плане клавиатура будет оставаться именно такой, какая она есть. Что касается подсветки клавиш, да, как вы видите, она не прозрачная, вокруг здесь стоит диод прям сверху, причем с такой линзой и направлен наверх. Русский текст отлично видно. Я не хочу сказать, что он прям подсвечивается идеально и горит так же, как английский. Нет, к сожалению, нет. Но на самом деле в полной темноте вполне комфортно печатать. Яркости достаточно, яркость даже больше, чем у меня на старой клавиатуре, поэтому лично мне яркости просто выше крыши. Что я хочу сказать в общем про компанию Sharkon. До недавнего момента я вообще по большому счету не знал про ее существование. Это правда, возможно, это и позор, но на самом деле, да, я не знал. А после того, как я пошел выбирать кресло, я уже не раз говорил, да, оно мне очень понравилось, работает до сих пор, никаких проблем нет, ничего не протерлось, не провисло, хотя моя задница, извиняюсь, сидит на нем очень и очень долго. Мне прислали мышку от компании Sharkon. Прям вообще идеальный вариант для меня, для монтажа, я не знаю, для игр тоже, но я вот монтирую, у меня прям рука не устает, она настолько легкая, удобная. Сейчас прислали клавиатуру, я надеюсь, буду также доволен, так как в принципе очень качественные вещи. Да, цена не такая дешевая, но цена сопоставима к качеству. То есть я скажу так, цена-качество прям отличная в этом плане. Поэтому, друзья, в любом случае выбирать, конечно, вам. Пробуйте разные клавиатуры. Желательно прийти, попробовать собственными руками, полапать, потыкать, потрогать. Может, вас что-то не устраивает, меня устраивает, вас нет. Поэтому смотрите обзоры, выбирайте. Обязательно подписывайтесь на мой инстаграм. Ссылка на компанию, на все ее продукты будут внизу. С вами, как всегда, я, Макс. Не буду вас задерживать. Всем удачи, всем пока!